Эммануэль Хан любит путешествовать. Она считает, что лучший способ понять страну – проехать по ней на поезде. Интересные встречи, душевные разговоры, философские мысли. Занятно, поезд стучит в унисон с посудой. Это здорово. В перерывах между поездками Эммануэль знакомится с местной культурой, а потом снова отправляется в путь. Это мой поезд. Под стук колес. Путешествие по экзотическим странам. На канале Travel Plus Adventure.